Что здесь есть? Во-первых, футировка шамота. Светлый шамот отражает тепло в камере сгорания в процессе нагрева, и огонь на его фоне выглядит симпатичнее, с одной стороны. С другой стороны, это подовая топка. То есть у этой топки нет колосника, через который подается воздух. Что это нам дает? Во-первых, большую эффективность. То есть в процессе горения у топки выше КПД, и она дает больше тепла в ваше помещение. С одной стороны. С другой стороны, в процессе горения дрова выгорают практически целиком. И когда вы убираете топку внутри, выгребаете золу, ее остается относительно немного. Кроме того, температура дымовых газов в подовых топках на выходе, как правило, ниже, чем температура дымовых газов в колосниковых топках.